Привет, друзья! Привет! С вами Беловол, Венгер и диалоги на кухне. Подтверждаю. Сегодня мы будем говорить... Знаешь, о чем будем говорить сегодня, Венгер? Леш, знаю. Мы сегодня будем говорить о храп, об этом жутком вообще состоянии для женщин, из-за которого многие мужчины проводят свои ночи не в постели вместе с ними. Да, я тебе больше скажу, женщины тоже храпят иногда. Что только мужчин дискриминация. Ну, не знаю. Женщины как-то не так сладко. Так что с этим делать, Венгер? Ты меня спрашиваешь, Леш? На самом деле, ты знаешь, ну как я реагирую, да? У меня тоже есть такой вопрос дома. Ну, то есть мой мужчина тоже позволяет себе громко спать. Что я делаю? Я, во-первых, как только у меня начинает, ну, то есть, как только я начинаю раздражаться, я сразу его бужу. Неважно, там, что он мне в этот момент подумает, я его сразу бужу. То есть я не дожидаюсь, пока у меня вулкан страстей разгорится, я его вообще пинками выпихаю. Как только я вот чувствую, ну, как бы я спокойно реагирую, там, в дзене, все. Но вот это только начало, все, сразу... Все, ну по мне все, я не храплю, нормально. И сколько раз так за ночь приходится делать? Я пока не засну. Я когда сплю, я не слышу. Если я просыпаюсь от того, что он храпит, я делаю то же самое. Вот смотри, пункт первый. А больше я не знаю. Знаешь как, работай с собой. Если тебя это раздражает, работай с собой. И муж нормально. Ну, а если, допустим, не знаю, там, ну, какие-то затычки в ушке, вот, или беруши какие-нибудь. Ну что, давай без мазохизма, пожалуйста, без насилия над нежной женской психикой. Какие беруши? Давай лучше на кухне поспишь. Но мужчина виноват в том, что он храпит или нет? Конечно, виноват. Конечно, виноват. Да? А если он это делает неосознанно? Да, понятное дело, что он спит в этот момент. Ну, конечно, что слюна, вряд ли он в этот момент себя осознает как личность. Ну, так делать это что? Во-первых, ну, то есть, что надо делать женщине? Во-первых, она ему говорит, что, дорогой, ты храпи. Ну, то есть, во-первых, если она его будет пинать каждую ночь, ему надоест, да? Как это раз. Но если он уйдет, то это будет его выбор, правильно? Куда уйдет? Ну, не знаю. Ему надоест, что это все время будет, то он уйдет это. Ой, ты знаешь, на кухню ты видишь, что не совсем. Не совсем, он просто уйдет, ляжет на диван, чтобы Боже, его не какое будили. счастье! Какое счастье вот от такого осознанного мужского, правильно принятого решения, я думаю, выиграет вся семья вообще. Вот. А что вы думаете об этом? Пишите в комментариях. Да, помните же о том, что вся наша жизнь... Хурма.